В завершающей стадии находимся большой работы которую долго делали э, все вместе, вместе с Министерством экологии и с японскими коллегами. Проект по э, предоставлению за, по внебюджетному фонду, по фонду о, по киотскому протоколу по соответствующим выплатам для нас э, партии автомобилей, э, гибридных на электроприводе э, Mitsubishi Outlander. 651 автомобиль получит э, Национальная полиция. Э, Буквально стартует и быстро финиширует процедура специального тендера. Мы сейчас оговоримся с японскими коллегами комплектацию этих машин и э, двинемся вперед. Нам хорошо повезло, что эта модель, это новейшая модель 2016 года, и э, наши полицейские получат наилучшую э, комплектацию. Практически это будет дебют этой машины э, в Украине. И что очень важно, мы планируем за год на том, что эта машина будет брать гораздо меньше... Э, Топлюва зекономить порядка 330 мільйонів гривень. Сьогодні ми ведемо Міністерство екології і природних ресурсів останню фазу переговорів з нашими японськими партнерами. Також хотів би відмітити, що кошти, за які намагаємося ми купити разом з нашою реформованою поліцією ці автомобілі, це кошти, які були тою ж національною поліцією захищені від спроби крадіжки ще минулому році. За що сьогодні арештовують. Гори чиновників, корупціонерів. корупціонерів. І я думаю, що це питання часу і суду, розгляд цих справ. Тим часом ми маємо можливість скерувати ці кошти на справу розвитку реформування національної поліції. Українська поліція розвивається, вона Появилося не тільки в містах, не тільки в великих містах, але й в малих населених пунктах. І цей автомобіль якраз передбачений для того, щоб їздити в, не тільки по асфальтових дорогах, але й по бездоріжжю. І це є ще одна перевага нашої нової поліції, нашого е нового етапу боротьби з правопорушниками і з іншими. негативными элементами для украинского суспільства. обновление автопарка для национальной полиции это очень важный приоритет а это идеальная машина так называемая оффроуд которая реально идея является идеальным транспортным средством не только для патрульной полиции но и гешеров это групп шапкового реагирования которые задействовано в маленьких селах и городах. Это очень важно. Особенно эти машины, вот такие машины, очень важно а, а для при фронтовой линии, особенно зоны АТО, там у нас задействована уже патрульная полиция. И тоже в ближайшее время мы хотим тоже задействовать группы маленьких вот ГШР. И я думаю, что это идеальная машина. Ну, не хватает, не хватает пока маячков, да, пробисковых, Но это тоже как бы последний этап уже финализирования нашей, нашей работы. Самое главное, что полицейские по всем областям получат новые машины очень скоро. Мне кажется, что так оно нагляднее. Нет, понятно, но... обычная розетка с вот этим кабелем. Батарея заряжается за 4 часа, сейчас мы можем будет продемонстрировать. Сергей, я. Да. Если не хватает заряда батареи, тогда бензиновый мотор включается в качестве генератора и помогает электромоторам приводить в движение автомобиль. То есть постоянно автомобиль приводится в движение за счет электроэнергии, и только в исключительных случаях бензиновый мотор помогает тратить небольшое количество бензина. Быстрая позарядка в течение 30 минут до 85% зарядки. Ну и, скажем, в процессе эксплуатации транспортных средств он будет заряжаться за счет э, эксплуатации бензинового двигателя. Ну и в езде он при торможении тоже заряжается. При торможении заряжается. Здесь 4-5 часов зарядки базовой. И помимо этого у нас обычная топливная компонента. Да, э, расход, э, ему нужно, э, двигатель бензина в основном для подзарядки. Расход получается около 2 литров бензина Это того, чтобы зарегистрировать Понятно. На, тогда э, при гибридной ситуации сколько у нас на 100 километров расход? Расход? Да. 12 киловатт. комфортная бесшумная вот ремень тоже очень такой комфортный то что вот я почувствовала здесь видно абсолютно все понимаете вот вы чувствуете машину это очень важно вот руль очень комфортный если вы можете вот я могу сейчас включить да? вот, вот, понимаете вот вообще вот шума нету никакой, так что это очень-очень комфортная машина. Как я сказала, вы знаете, такая легкая и еще она off да, вот это внедорожник и будет прекрасно, а, такие машины будут очень хорошо ездить по вот таким дорогам, например, в селах, маленьких городах, не только в областных центрах, так что замечательно. Сиденья очень комфортные, я могу сказать. Что еще? Вот э, зеркало там это с освещением, Здесь не хватает рации, не хватает таких вот э, полицейских штук, так называемых. Еще вот тут можно надо обязательно решетку поставить, там можно и собаку посадить, потому что очень багажник очень такой большой. Так что мне очень понравилось.